Вон Иванов сидит. Не, палатку, да, можно было вот здесь поставить, да и все, да? Если на машину что, заезжать, да? Угу. На машинами оградить так территорию. Вот тут вот место я на нем сижу. Вода, конечно, очень сильно упала. Вода очень сильно упала. И аж вон там внизу. Пять утра сейчас. Только закинули. Хотели мы вообще, если честно, ехать в Черкизово. Но там что-то вода исчезла. Поэтому вот тут вот, в черте города, полавливаем. Сука.
Вот сейчас у меня, по-моему, лещ сошел первый. Потому что у меня осталась слизь и было что-то тяжелое. А так ничего крупного нету. А так что, густерка и все? Да, густерки и все. На что ловишь? Вот сейчас на мотыля закину, а так до этого на опарыша ловил. Ну, одно у меня что-то сошло вот здесь прямо у берега, блядь, где-то час назад. Большой, да? Ну, что-то такое грамм на 600, может, знаешь, такой 500-600. Такой еще прям было, вот чуть-чуть я его не увидел, хотел из воды хотя бы приподнять. Взял подсак, тут суетился. Прям сердце билось. Хорошо. А вот сейчас, мне кажется, лещ сошел у меня. Может сейчас, да, Может, такой шевеленки были такие вот. Посмотрим. Большой. Проверка идет. Проверка. О. Густерки.
Эй. Да, Тань. Чё, как дела? Да я как тогда. Так, знаешь, рыбалка ни о чем. Рыбалка ни о чем, ни о чем. Ну ничего не поймал? Никто ничего не поймал. Вода жестко вообще ушла, короче. Ну у нас-то все нормально, там пляжик уже песчаный появился на Арбате даже. Ну еще пока все в песке. А в Черкизово, я говорю, вообще воды не стало. Воды нету. Пустыня. Ну, буду ловить. А если буду ловить? Чего? Пляжика удобно будет ловить? Ну когда-нибудь удобно, когда он просохнет. А, да? Вот так упала? Да вообще жестко упало. Я вообще сижу, видишь, где дерево. А фотки есть? Да фоток нету. Есть только видео. Тополя подрезал. Горло. Да тут его хоть что делай. Хоть опаря, хоть мотыля. Не, ну вы поймали хотя бы штучек по 5? Да? Он ловит, да. Вот Дэн тут ловит тоже. Что, Дэн, есть что-нибудь? Не? Серега, подожди. Дэн кидает. Чего, все у тебя там? На фигле он прошарил с пуфиками со своими. Да фиг знает, что это. Нет, это скорее всего густерка все-таки. Но она какая-то плоская, непонятная. Может, это белоглазка какая-нибудь. Как, Даш, может тебя надо было? Володя, надо было тебя поснимать сейчас. Вот именно этот момент, как ты за водой спускался. Смотри, там жиже. Там жиже, где ты там что наступил?
Все как положено, да? Ехать на машине, Вообще его еще можно. Там ждет густера. Ага. Посмотрим, что у Вовы тут за секретные ингредиенты. Глядите, мотылек. Новая фишка. Не, ну живучий такой все равно. Не сказал бы, что он какой-то толстый там сверху. Какой-то там естественный, такой же, как вот этот в воде. Вот этот в воде. Ну этот пожить может, типа, наверное, я так понимаю. Можно оставить на следующий, а этот всё равно. Можно вот так взять и там землю засунуть. Ага. Да. Везюка. Пока не Везюка. рыбалка, через месяц будет зачет. Не, ну все равно так симпатично здесь. Да что симпатично, пока зелени не хватает, все такое серое. Когда зацветет, Да, ну уже собирают удочки. одно. Солнышка нету, рыбку сегодня такая. Ява. Да и здесь ее нету особо. Она, видимо, уплыла, пока вода большая была. Еще недели две до икромета, потому что рыбы нету, где она есть. Вроде тепло. Ага, да. Что это, густерка, да? Ну да, это густера. Ну, нормально, так по чуть-чуть, по чуть-чуть. Состав прикормки не будем рассказывать, потому что на нее ничего не ловилось, да? Не, ну что-то есть мои. Вон они там, в глубине. Слушай, такая жира, блядь. Их надо в подсаке сфотографировать. Ну, или, Новую, да? ну да, было посимпатичнее в ту. Давай. Все, рыбалки конец. Всё. Пошел ты, позовешь всех собраться вообще. Да, еще рыбу. Что, поймал что ли? У него привет, он на пуфике своем. Попросил фишку на пуфике. Да. Не, четко все. А тут кто? Это, по-моему, подлещик. Да, это подлещик. Это не густера. Да? Да, подлещик. Роман, Да, подлещик это. стой. Блядь, подлезь. Знать тебе путь? А? Такие, конечно, Нет, что, реально, еще будешь ловить? Да пусть ловит, что ты разговариваешь? Не, реально, ты будешь ловить? Да. Ну видишь, если подлечь будет. Ну, на пуфе, что интересно, блин. Подлещик вообще, в толще он воды плавает. с земли должен Тонет, питаться. а в толще воды плавает. Ну, И он его хавает. Нормально. Или поводок побольше, поменьше. Блядь, бывает такое, что ну, непонятно. Короче, пока это
Не, посмотри, специально не клюет и все. Потому что камера. Вот, смотри. Еще вот пойдем. Бля, да ладно, ну Саша, ты видел? Да, поклевку видел. И ушло, ты представляешь, бачок, тут полосатка и ушло. Ну, я думал, уже точно там есть что-то. Не, погода клевая, особенно вечером, когда приезжаешь, офигенно тут на Арбате. Правда, рыбы нету. Понимаешь, помнишь, какой волшебный был Арбат? Вот, сходили на рыбалку. Не очень удачно, правда. Ну и ладно. Что-то допоймали.